Вы должны что-то выяснить, что-то ваше сердце тревожило или тревожит, вам нужна какая-то информация, надо вот именно выяснить с кем-то, или кто-то придет выяснять. Гремит, гремит, гремит. Вы знаете, могут быть кризисные моменты, может быть даже физически, или морально, или материально, но, друзья, вам надо срочно искать выход. Дверь откроет, дверь откроет, дверь откроет. Ух ты! 15-й старший аркан. Дорогие друзья, вы хотите что-то новое. Может быть, это новое не самое простое. Это очень серьезный человек. Это может быть паутина, зависимость или, например, ваши какие-то стремления, которые нельзя или очень хочется. Или это человек из-за рубежа со своим интересом. И сердце успокоит. Сердце успокоит. Ну что ж, карта мир, да будет мир. Вы найдете выход, вы достигнете своей цели. Может быть, даже к вам придет информация из-за рубежа, из интернета. И вам будут